У нашій державі, тому що до такого бардаку довести, ви мені, вибачте, будь ласка, я цю державу будував і трильйони 260 трильйонів украсти народу грошей, це з 91-го року, це злочин. І я дякую цій системі, я думаю, що ми ці гроші вернемо кожному чоловіку. Я, я відповім, я, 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 uh, я не, не коректно сказав, три місяці це підбиття підсумки. Під, під Але лайки притяги пиццу еще три месяца. Эдуард Лючко, региональный представитель Германия. Ну, проект актуальный, интересен, слово иллюстрация сейчас на устах, и так оно и есть. Наверное, должно быть. Но дело в том, что он напоминает мне немножко проект Руху честно, Пильтровик. Да. Подход, да, подход тот же самый. Далее у ХМАРа есть такой же подход, значит, это, значит, мониторинг жизни высокопосадовцев. Вот, и я думаю, это хорошо, что есть такие проекты, и чтобы не изобретать велосипед, можно взять это как наполнение базы данных. Но я точно также согласен с коллегой о том, что это ящик Фондора. И здесь, наверное, встает вопрос защиты самой этой базы данных, ее администрирования. Потому что если эта база будет уязвима, то ее всегда можно взломать, наполнить так и каким-то контекстом, который кому-то выгоден. Понимаете, облить кого-то грязью, кого-то обидеть. Поэтому эти вопросы, наверное, должны решаться. Я думаю, что проект, наверное, действительно не однодневный. Вы, наверное, видите какую-то перспективу. Хотелось бы услышать об этой перспективе. Вот, может быть, у меня есть такая идея, может быть, сделать это не сайтом, а порталом, чтобы даже дебаты какие-то можно э, было видеодебаты проводить между этими людьми Против которых выдвинуто общественное обвинение Чтобы человек мог что-то сказать и, Либо оппоненты могли что-то довести вот. Ну и потом все-таки честно работала группа юристов Прежде чем что-то опубликовать, они действительно проверяли эти данные Чтобы это не было огульно Потому что действительно слово не воробой не воробей, и из благих намерений дорога бы начинала. И можно всегда вполне нормального порядочного человека облить грязью, а потом уже, попытавшись его отмыть, не отмыть. Поэтому да. нужно это иметь в виду. Я, э -э Социальная да, ключевая. Я Смотрите, ключевая разница между проектом честно и этим тем, что в проекте честно оценку делали вот члены вот этой комиссии, так называемой, да, вот как говорили в Днепропетровске комиссии, так вот и честно. То есть есть люди, да, но по каким критериям вы отобрали, почему они приняли решение и так далее. Много вопросов. Разница между тем, что человек непосредственно, то есть гражданин может свое волеизъявление на этом проекте изложить, а на проекте честно вы не можете волеизъявление свое выложить. Понимаете? И вопрос масштаба. Если мы говорили, что проект честно предусматривал сугубо депутатов Верховного Совета Украины, то здесь речь идет, это было 450 анкет. То мы говорим, что при Кировоградской области только около 500 анкет. Только центральные органы выконавчей лады 482. А в целом мы посчитали, что где-то около 200 тысяч анкет мы должны обработать и вести. Это очень серьезное. И нам необходимо, понимаете, чиновника приблизить к гражданину. Не все знают своих чиновников, не знают ни судей, ни так далее, и и у нас масса примеров, когда судьи с автоматами там э, разгоняют э, собственное население, там давят автомобилями и проводят другие действия, и люди даже не могут их идентифицировать, они не знают, что за тонированные черными стеклами Мерседесов а кто находится. Поэтому мы говорим о том, что э, данный проект э, базируется на, исключительно на нормах Конституции Украины. Одна из статей Конституции Украины, если не ошибаюсь, 39, я могу ошибиться, она предусматривает властность, возможность обработки информации и подачи ее в любой, другой, в любой форме. В данном случае мы говорим, что народ имеет право знать, кто им управляет, и народ должен иметь механизм оценки действий этих чиновников. Понимаете, да? Я хочу поблагодарить, сказать на защиту проекта. Значит, я его буду использовать в своем значит, проекте, о котором мы говорили И кроме этого, то, что он есть, есть честно, есть еще либо этот инструментарий он нужен. Это доказательственная база, для которой могут использовать кадровые службы, пресса. И, и, так далее. То есть как, наша организация антикоррупционная. В любом случае, доказательственная база, она ложится и в законодательство о государственной службе, и о засаде запобегания против коррупции. И в, что касается правоохранителей, дисциплинарные уставы, то есть в каждом прокуратура, милиция, СБУ, дисциплинарные уставы, которые регламентируют четко, что люди должны просто ну, как бы, представлять в том числе и государственные служащие, власть, предостав... пред... Пред... и вести себя соответствующим образом. Э -э то есть это лицо нашей власти в том числе. И это поставит их на нужное, будем говорить, место в каком плане? Быть законобоязненным. Служителями закона. Служителями закона. И это существует во всем мире, мы идем к этому. Это своими значит, шагами, будем говорить, таким образом и формирует общество все вопросы, которые я хотел задать, задали по поводу того, что говорить, мне говорить, как вот потом оправдаться и так далее. Хотел бы просто э, как бы внести предложение в техническую составляющую этого проекта. Вы сказали, что там видно, вот, когда люди голосуют, там плюсы и минусы, только остаток, то, что остается. Да, Хотелось бы, чтобы все-таки видно было, сколько человек поддерживает, сколько не поддерживает. Да. да, а не только остаток, то, что осталось. Это, да, да, это было важно. Ну, конечно, хотелось бы верить в то, что действительно там может голосовать только один человек, что нет возможности манипуляций, чтобы какая-то проходила регистрация человека, идентификация этого человека, чтобы не было возможности использовать этот сад как манипуляция или соединение счетов с конкурентами. А в целом я поддерживаю этот проект. В процессе работы, конечно, он будет э, э, совершенствоваться, как бы все новое и новое. Но ну, в принципе я поддерживаю. Спасибо. А, спасибо. Я, я должны... частично я отвечу по поводу манипуляций, да, администратору все эти вещи и возможность именно контроля, доверие к администратору, это тоже человек, да, он тоже подлежит возможности коррумпирования, влияния и так далее. Платформа открытая предусматривает возможность любому человеку проверить. Порядок, история, голосования, как идет, кто в какое время, когда, с какого IP-адреса проголосовал и так далее. Да? И вот печатные прессы, допустим, они брали, и вот по чиновникам, которые пытались фальсифицировать, прям вот была выкладка таких IP-адресов и всего остального. И негативный момент очень серьезно, ну то есть это серьезно бьет по репутации. Вот такие Но, вот.